Всем привет! Фирменный магазин опрыскивателей Умница, сайт umnitsa.ru.com. Сегодня расскажем вам о такой особенности, если опрыскиватель гудит, но не распыляет, жидкость не поступает. То есть мы его включаем с кнопки, но ничего не происходит, жидкость не поступает. Это не брак, не поломка, а всего лишь воздушная пробка. Как она извлекается? Набирается немножко воды в бак, включаем опрыскиватель и через шланг тянем в себя немножко. Принцип, как будто бензин с бака сливаем. Таким образом вытягивается воздушная пробка. Устраняется это за несколько секунд. Никаких проблем. Включаем опрыскиватель, воду мы уже набрали предварительно. Все, гудит и тянем в себя. Все. Таким образом устраняется воздушная пробка. У большинства моделей, если она встречается, принцип абсолютно одинаковый. Просто через шланг себя потянуть. Надеемся, мы помогли вам, видео было полезное. Будем рады видеть вас в числе наших покупателей.